Четвертый день. Выкладываем второй ряд каминной полки, соблюдая перевязку швов. Эти кирпичи у нас опять подпилены. Вот здесь видно. Следующий ряд у нас пошел уже дымосборник. Здесь только один кирпич подпиливаем. Отпиливаем от него 3/4 и оставшуюся четверть кладем сюда. Тут ничего сложного нету. Следующие ряды будут похожи на него, только в зеркальном отображении. Вот следующий ряд. Здесь уже 3/4 в этом месте и четверть здесь. Остальные все целые кирпичи лежат. Следующий опять такой же. Еще раз. Такой же ряд выкладываем. Еще. Вот выложили. На сегодня заканчиваем.